Доброе утро всем. Сегодня нам 10 дней. Ну и давайте мы взвесимся. Так, подождите, детки. Подождите. Так, включим весы. Ага, 0. Так, 10 дней. И мы посмотрим. Так, 377. Так, давайте любого будем ловить. Так, этот чуть поменьше, да? 315. Так, еще одного. Давай. Этот 290. Ну, вот как-то такой вес у нас. 10 дней. Вот. Ну, здесь такие же. Так, без потерь. 50 все на месте. Пропоила витаминками. Поставили вентиляцию им. Ну, чихать мы перестали. Это радует. Все хорошо. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.